Здравствуйте. Звучит как страшная выдумка, не правда ли? Сломать ребро, просто сильно кашлянув. Или получить сложный перелом запястья, даже не упав, а просто неловко оступившись в собственном коридоре. Для миллионов людей, особенно для женщин после 60, это, к сожалению, не выдумка, а жестокая реальность. Это история-боль, которая называется остеопороз. Это самый тихий вор в нашем организме. У него нет симптомов, у вас ничего не болит, не ноет и не тянет. Вы можете десятилетиями жить и не догадываться, что этот вор медленно, грамм за граммом, вымывает строительный материал кальций из вашего скелета. Он делает ваши кости пористыми, слабыми, хрупкими, как сухое старое печенье или, как мы и сказали в названии, как стекло. Вы не знаете о болезни ровно до того момента, пока не случится катастрофа. Тот самый несчастный случай – падение на ровном месте, с высоты собственного роста. И страшный диагноз, который делит жизнь на «до» и «после». Перелом шейки бедра. Но почему это происходит? Почему наш прочный скелет вдруг становится хрустальным? Врачи говорят, что виной тому не только возраст, но и 5 наших ежедневных безобидных привычек, которые и помогают этому тихому вору грабить нас. В этом видео мы разоблачим все 5. И начнем с самой главной, с голодного пайка, на котором мы держим наши кости. Итак, первая и самая главная привычка, которая превращает наши кости в стекло, это привычка держать их на голодном пайке. Вот ключевой простой инсайт, который нужно понять. Ваша кость – это не мертвый камень. Это живая, бурлящая стройка. В ней каждую секунду старые изношенные клетки разбираются, а на их месте строятся новые. И для этой стройки, как и для любой другой, нужен главный кирпич – кальций. И тут мы попадаем в ловушку мифа о стакане молока. Мы думаем: я пью молоко или я ем творог по выходным, у меня все в порядке. Но правда в том, что первый, с возрастом кальций из молока усваивается все хуже. 2. Чтобы получить суточную норму одного творога, нужно съесть очень много. В итоге наша стройка простаивает без кирпичей. Организм, которому кальций нужен еще и для работы сердца и нервов, не находит его в еде и начинает воровать его из единственного доступного склада – из ваших костей. Так, тихий вор и вымывает ваш скелет. Что же делать? Это ваше первое действие. Пересмотрите свой рацион и добавьте в него настоящих чемпионов по кальцию. Лидер номер 1 – твердый сыр, например, пармезан. Всего в 30 граммах сыра кальция больше, чем в целом стакане молока. Сардины или консервированная сайра. Важно, есть нужно с мягкими косточками. Это идеальный, легкоусвояемый источник. Кунжут и мак. Посыпайте ими салаты или кашу. В одной ложке огромная доза. Творог и миндаль – тоже прекрасные источники. Но даже если вы завалите свою стройку этими кирпичами, есть второй враг, который не даст им усвоиться. Итак, вы сделали все правильно. Вы добавили в свой рацион чемпионов по кальцию, едите сыр, сардины и творог. Вы завалили свою стройку, кости первоклассными кирпичами, кальцием. Но вы с удивлением обнаруживаете, что плотность костей все равно падает. Почему? Потому что на вашей стройке нет прораба. И это вторая губительная привычка. Привычка жить в дефиците витамина D. Вот он, ключевой простой инсайт, который должен знать каждый. Кальций, который вы съели, не попадет в кости сам по себе. Он просто пройдет транзитом через ваш организм и выйдет. Чтобы кальций усвоился из кишечника в кровь, а из крови уложился в костную ткань, ему нужен прораб, который откроет ему ворота. Этот прораб и есть витамин D. Без витамина D ваши кирпичи кальций просто лежат бесполезной грудой, а стройка стоит.
И тут мы, особенно в наших северных широтах, попадаем в двойную ловушку. Первое. Солнечный голод. Мы получаем 90% витамина D от солнца, а солнца у нас нет по 6,8 месяцев в году. Второй возраст. С возрастом наша кожа теряет способность эффективно вырабатывать витамин D, даже если мы бываем на солнце. Что же делать? Это ваше второе действие. Еда. Добавьте продукты, которые его содержат. Чемпион тут – печень трески, а также любая жирная рыба, скумбрия, сельдь и яичные желтки. Главный шаг. Будем честны, едой покрыть дефицит почти невозможно. Единственный разумный выход – сдать анализ крови на 25 он витамин D и обсудить с вашим врачом прием профилактической или лечебной дозы в виде капель или таблеток. Но даже если у вас есть и кирпичи, кальций и прораб, витамин D, есть две привычки, которые буквально воруют их с вашей стройки. И вот вы сделали все идеально. Завезли кирпичи, кальций и наняли прораба, витамин D. Ваша стройка костей готова к работе. Но представьте, что на вашу стройплощадку каждую ночь пробираются воры и воруют ваши стройматериалы. Это и есть наша третья губительная привычка. Привычка употреблять вымыватели кальция. Их двое. Первый – кофе в избытке. Речь не об одной утренней чашке. Речь о привычке пить 3, 4, 5 чашек крепкого кофе в течение дня, чтобы взбодриться. Как это работает? Кофеин – сильное мочегонное. Он заставляет ваши почки, фильтры, работать в усиленном режиме и выбрасывать лишнюю воду. Но вместе с водой, к сожалению, вымывается и драгоценный кальций. Вы пьете кофе, а через час буквально смываете свои же кости в туалет. Вторая соль – скрытый враг. Это еще более коварный вор. Мы снова и снова говорим о скрытой соли, которая прячется в хлебе, сыре, колбасах и консервах. Как это работает? Организм отчаянно пытается избавиться от излишка соли, натрия через почки. Но устроен он так, что, выбрасывая соль, он прихватывает с собой и кальций. Они уходят в паре. Чем больше соленого вы съели, тем больше кальция вы потеряли. Получается парадокс. Вы можете есть полезный бутерброд с сыром, кальций. Но если этот сыр соленый, а хлеб соленый, вы тут же смываете почти весь полученный кальций. Но даже если вы идеально питаетесь, есть последний, самый главный враг, который говорит вашим костям: вы больше не нужны. Ваша стройка костей обеспечена кирпичами, кальцием и прорабом, витамином D, а воры, кофе и соль изгнаны. Но почему же кости все равно не крепнут? Это самый главный простой инсайт во всей этой истории. Наш скелет работает по суровому закону армии: используй или потеряешь. Ваш прораб, витамин D, не начнет укладывать кирпичи, кальций, до тех пор, пока не получит приказ от тела. А приказ – это нагрузка. Кость крепнет только в ответ на легкий созидательный стресс. Когда вы ходите, особенно по лестнице, или делаете легкие приседания, вы создаете осевую нагрузку. Ваша кость понимает: ага, я нужна, на меня давят, срочно строить укрепление. Что происходит, когда вы часами сидите перед телевизором? Кость получает сигнал: нагрузки нет, я не нужна, можно разбирать конструкции. И организм начинает воровать кальций из костей, потому что считает их мертвым грузом. Важное уточнение. Плавание, которое так полезно для суставов, для борьбы с остеопорозом, почти бесполезно. В воде нет силы тяжести и нет удара о землю. Костям нужна именно ходьба. Это последняя и самая фатальная привычка. Это привычка не проверять свое состояние, потому что ничего же не болит. Остеопороз – тихий вор. Он не болит до самого перелома. Так как же услышать этого тихого вора, пока он не превратил вас в хрустального человека? Есть только один способ
Это ваше главное действие. Не ждите перелома. Если вы женщина и у вас наступила менопауза или вам просто больше 60 и 65 лет, вы должны сделать это обязательно. Это называется денситометрия. Это простое, абсолютно безболезненное сканирование, похоже на рентген, но в сотни раз безопаснее, которое точно измеряет плотность ваших костей, чаще всего в позвоночнике и в той самой шейке бедра. Это единственный анализ, который покажет, сколько кирпичей тихий вор уже успел украсть у вас. Это ваш единственный шанс поймать его за руку и вместе с врачом начать действовать, вернуть в рацион кальций, добавить витамин D и, самое главное, начать ходить, давая вашим костям приказ – жить.